хочу высказать свое мнение по поводу мотиваторов, которые рассказывают, говорят, что для того, чтобы заработать там такую-то сумму денег, ее нужно визуализировать, ее нужно четко себе нарисовать. Ну и то же самое касается остальных нюансов целей, то есть четкий вес себе поставить и так далее. С одной стороны, это действительно верно, и, наверное, это сработает. Но хотел бы еще один момент ответить. А если нет? Если ты поставил себе цель 1000, а заработал 999, что тогда будет? Разочарование, фрустрация, депрессия, нежелание в следующий раз к этому идти по новой. Что будет в итоге? Это мой ответ тому, что я часто в сети вижу. Визуализируйте, ставьте четкие цели. У меня немножко другое видение всего этого.